Всем привет, здравствуйте. Рад всех видеть. Надеюсь, меня видно, слышно. Так. Надеюсь, в эфир я уже попал. Надеюсь, я уже в Ютубе. Ну что, очередная лекция у нас сегодня по старшим арканам. Сегодня более глубокое погружение в старший аркан Отшельник. Да? На прошлой лекции мы с вами хорошо так разобрали символику образа отшельника, да, той самой карты, что там за образы такие, что за символы, откуда они произошли, к чему они ведут, что собой подразумевают. Сегодня мы более глубоко погрузимся, собственно, в более или менее философский, не побоюсь этого слова, слой карты. Так, Юлия, здравствуйте, Лариса. Ага, уже будущие ученики подтягиваются. Хорошо. Значит, если вы меня смотрите в прямом эфире, можете оставлять вопросы в чатике, если, конечно, это в тему сегодняшней лекции. Если смотрите в записи, здравствуйте всем еще раз. Буду очень благодарен за лайки, за комментарии, которые вы оставляете под этим видео. Это помогает продвигать канал. И, соответственно, делает более вероятным то, что следующий выпуск все-таки случится, все-таки произойдет. Вот. Так, хорошо. Ну что у нас? Чатик есть, работает. Девушки, подскажите, пожалуйста, как меня видно, слышно. Не мешает ли фоновая музыка, потому как мне она, наоборот, помогает. Но те, кто давно на моих эфирах присутствует, знают, что мне нужна фоновая музыка, просто потому что она мне помогает сосредоточиться на своих мыслях. Вот она не особо навязчивая, я надеюсь, поэтому думаю, вам она мешать не будет. Только если там звук тихо, громко, вот это, пожалуйста, мне сообщите, чтобы я знал, как там, где добавить, где убавить. Тебя там сложно сказать как-то. Плюсики, значит, хорошо все более или менее, да? Я надеюсь на это, по крайней мере. Хорошо, видно. Уже хорошо. Видно, это хорошо. Ну, и слышно. Ну и достаточно. Я думаю, на этом можем закругляться и расходиться, да? Посмотрели, полюбовались. Я покрасовался. Хорошо, если серьезно, значит что? Через пару минут начнем, пока я вам сообщу, что у нас там происходит в нашей школе Таро. Не побоюсь этого выражения, но раз уж так пошло, значит хорошо, пусть будет школа Таро. Вечерняя и утренняя группа набраны, стартуют они 2 июня. Значит, кто интересуется, что за обучение такое, есть на канале ролик, который называется «Начало курса обучения Таро». Там можете посмотреть все детали, нюансы по тому обучению, которое я провожу. Вот. Группы полностью укомплектованы. Работать мы с ними будем 3 месяца, плотненько, по 3 занятия в неделю. Я не любитель растягивать то, что можно, в принципе, дать в относительно, скажем так, сжатые сроки, вот, чтобы не размазывать, не растекаться мыслью по древу. Вот, соответственно, на этих лекциях мы будем с учениками прорабатывать практические значения карт Таро, тех, о которых мы с вами говорили вот на протяжении нескольких месяцев на моем канале. То есть можно сказать, что там будет практика, собственно. Но, конечно, мы будем много всего говорить об этих самых арканах, о старших, о младших. И, конечно, все это будет более глубоко, более, скажем так, ощутимо, более зримо. Да? Мы будем рассматривать какие-то реальные ситуации, каких-то реальных людей, как эти самые арканы отзываются в реальной жизни, чему они нас учат, если вообще мы способны чему-то учиться. Хорошо, вот как-то так. Собственно, по новостям отчитался. Дальше можем начинать. Я вижу, что люди подошли. Здравствуйте всем еще раз. Добрый вечер. Рад всех приветствовать. Ну, потихонечку давайте начнем. Да? Вернее, продолжим наш старший аркан. Отшельник. Мы с вами приблизились к самому глубокому темному месту зодиака. Это переход из Девы в Весы. Ну, глубокое темное место, это, конечно, образно очень сказано. Вот, скорее это
опять же, такой, если сравнивать с принятым в традиционной, современной астрологии деление зодиака на какую-то верхнюю область, нижнюю область, первую треть, вторую треть, третью треть и прочее всякое такое. Считается, что начало зодиака у нас идет от Овна, да, от первых, от 20 чисел марта. Собственно, это точка весеннего, что там, равноденствия, да? Одна из точек колеса года. Оно же колесо фортуны, но об этом у нас будет следующая лекция. Как колесо фортуны у нас будет чуть-чуть попозже, на следующей неделе. Должен сказать, что запуск двух групп особо не повлияет на выпуск этих лекций. Да, они по-прежнему будут проводиться, просто я пятничную лекцию перенесу на четверг. Поэтому будут выходить вот наши вечерние эфиры, будут осуществляться во вторник и в четверг вечером, я надеюсь. Собственно, в марте у нас все дело начинается, в марте же и заканчивается, потому как наш Уроборос, о котором мы с вами уже говорили много, кусает себя за хвост именно в этой точке. Ну, считается. Вообще-то он, конечно, может начинаться и заканчиваться, где ему вздумается, да. В частности, если мы берем какого-нибудь человека, да, начинается человек в момент рождения, заканчивается в момент смерти. Все это дело можно закрутить в тот же самый Уроборос, в то же самое кольцо, в систему развития человека, некого внутреннего роста, если, конечно, он способен чему-то учиться и как-то развиваться, да, как мы уже с вами говорили. Вот. Но, конечно, в любом пути мы можем выделить начало, середину и конец. Каким бы длинным ни был путь, всегда есть начальная точка, конечная точка, ну и, соответственно, раз знаем путь, примерно середину можем высчитать. Хотя бы приблизительно. У кого-то она ближе, у кого-то дальше. Нет такого, что свой жизненный путь пройдя до половины, я очутился в сумрачном лесу. Вот этот сумрачный лес и есть самый низ зодиака. Опять же, низ, еще раз повторяю, условно. Это отшельник и колесо фортуны. То есть, что делает отшельник? Как мы с вами уже выяснили на предыдущей лекции, отшельник погружается в себя, в свои умения, в свои знания, в свою профессию, в свой смысл существования. Вернее, он пытается его найти, как искал его Диоген. Диоген для этого убирал все лишнее. Помним с вами, да? Что он ходил голым боссом, только с фонарем, с палкой, собственно, он тут и нарисован. Тот же самый Один в своих путешествиях, он передвигался, скажем так, налегке. Сопровождали его только его, скажем так, давайте я вам напомню, его, скажем так, земное воплощение, его земные соратники. Это Гери и Фреки, волки, да. Ну и, соответственно, его небесные спутники, это Хугин и Мунин. Они более известны, это два ворона, думающий и помнящий, да, либо думающая голова и помнящая голова. Это, как мне видится, намек на противоположную сторону нашего зодиака, намек на рыб, потому как рыбы это те, кто видит, ну, образно говоря, рыбы, да, рыбы, они, в отличие от девы, обладают абсолютно противоположным качеством, они видят все в общем, как бы с высоты птичьего полета. Поэтому, честно говоря, символика двух воронов мне нравится больше, чем символика двух рыб. Вороны, они как бы выше летают, они видят все. С другой стороны, рыбы, они чувствуют непосредственно ситуацию, они чувствуют эту ситуацию боковой линии, да, малейшее изменение движения воды им передается, и они реагируют сразу же. То есть вот рыбы, в принципе, очень удачный образ для того, чтобы человек погрузился полностью в ситуацию и воспринимал ее непосредственно. Ни разумом, ни умом, ни головой, как это делает отшельник. Рыбы это делают скорее интуитивно. Рыбы плавают в этой воде, в этом самом, скажем так, в этом источнике мудрости, который хранил великан, да, к которому и пришел Один с просьбой о том, чтобы дал ему хлебнуть вот той самой мудрости из того самого источника мудрости. Великана звали Мимир.
Вот. Поэтому можно сказать, что сам Один, он заключает в себе вот эту проработку линии. Отшельник и рыбы, то есть дева и рыбы, да? Мы по умолчанию вспоминаем, что дева это и есть этот самый отшельник, он же Один в поисках мудрости, потому как что у нас делает отшельник? Он работает непосредственно с каким-то знанием, да? Он хорошо знает, как сделать ту работу. Почему? Потому что он постиг ее на своем личном собственном опыте. Все истории про Одина, про то, как он где-то там скитался по земному миру, по Мидгарду, по каким-то там еще подземным, по нижним мирам, да, все они направлены на то, чтобы показать, как кто-то ищет мудрость. И в конце концов обретает ее, отдав какую-то цену за это. То есть Один отдал свой правый глаз. Причем я бы не сказал, что он пожертвовал. Очень часто слышится фраза, что Один пожертвовал свой глаз за некие знания, за мудрость. На самом деле жертва это когда ты добровольно отдаешь то, что тебе нужно, то, что ты не хочешь отдавать, не потому, что ты платишь, а потому, что ты жертвуешь. Вот Один отдал свой глаз, как бы, чтобы рассчитаться, расплатиться за то, что он приобрел. Поэтому я бы не назвал это жертвой. Жертву он приносит позднее, когда он сам себя приносит в жертву себе же. Об этом тоже нужно будет поговорить, и поговорим мы с вами об этом через много лекций, когда подойдем к рыбам с последними старшими арканами, с солнцем и с страшным судом. Вот там человек понимает, что такое принести себя в жертву. Причем понимает это на физический практически уровне, да? Вот. Поэтому мы с вами помним, что Один пришел в самое темное место, на самое дно мира, там, где растут корни Игдрасиля. И вот из этого темного источника мудрости, испил этой самой мудрости, да, отдал за это глаз, то есть приобрел, скажем так, узость мышления, свою собственную точку зрения. Что мы делаем, когда мы хотим точно попасть в цель, да? Фокусироваться? Мы прищуриваем один глаз, мы как бы закрываем один глаз. Вот люди, когда целятся в прицел, да, там оружие, либо хотят сделать что-то точно, они один глаз закрывают, чтобы второй глаз не мешал, потому как объемное зрение в каком-то плоском обычном деле, оно скорее мешает. Оно дает вам вторую точку зрения, которая отвлекает вас от той точки зрения, на которой вы сфокусированы. Поэтому отшельник в первую очередь это умение сфокусироваться на чем-то одном, отдельном, конкретном, детальном, возможно даже физическом, потому как дева это все-таки прозерпина, да, это земной знак, это 6-й дом, это какая-то реальная физическая работа, вполне возможно, что физическая, возможно умственная, по сути не важно, но работа, в которую вы вкладываетесь, которую хотите делать хорошо, по-умному, не просто так тяп-ляп, да, по-быстрому, чтобы быстренько сделать, да, и все, свободно. А хотите сделать хорошо, детально, лучше, чем кто-то другой, так как только вы это можете сделать. Вот для этого нужно уметь сосредоточиться, уйти в точку. И вот все эти самые образы, которые мы с вами рассматривали на предыдущей лекции, да, тот же Диоген, который убирал от себя все лишнее, да, ну, в физическом смысле, он сосредотачивался непосредственно на своем собственном существовании. Да, то есть он хотел прощупать этот мир реально всеми фибрами своей души, не отвлекаясь на какие-то бытовые заботы. Бытовые заботы его угнетали, поэтому он просто-напросто эти заботы от себя убирал. С глаз долой и сердца вон. Вот. Это не наш путь. Вот, но через это тоже нужно пройти. Почему я говорю, что это не наш путь? Потому что другой, не менее умный человек, Сиддхартха, наш Гаутама Будда, вот, он прошел через две крайности. Он прошел через, скажем так, полный достаток. Он до 25 лет, если не изменяет мне память, прожил как сыр в масле. Да, жил во дворце у своего отца, который был кто там,
Шах, Раджа, я уж не помню, честно говоря. Ну, в общем, очень-очень богатый властный человек. Раджа, будем считать, что Раджа. После 25 лет он внезапно узнал, что есть что-то такое плохое, нехорошее, темное, страшное, смерть, болезнь и вообще как бы мир не так справедлив, каким он ему виделся только с одной точки зрения, да. И Сиддхартха ушел в аскеты. Вот, а Диоген, в принципе, как бы он и проповедовал аскетизм. То есть отказ от того, чего вам мешает. Не борьбу с этим, а отказ, уход, да, от того, что вам мешает. И таким образом Сиддхартха 7 лет просидел. Но опять же, мы с вами помним, что цифра 7 это много, да, потому как в, скажем так, в символике человеческого непосредственного ощущения цифра 7 это больше, чем мы можем сосчитать. Потому что, ну, вот есть 5, да, пальцев. Вот есть еще там что-то одно, еще одна рука, следующая там шестой палец. Седьмой палец уже как-то так что-то, тут еще одно что-то, да, то есть еще больше, чем то, что вот выходит за какую-то грань. Шестерка уже выходит за какую-то грань, семерка, ну это слишком уже много, совсем это слишком далеко заходишь за грань. Вот. При всем этом Будда понял, что крайности это плохо, потому как если не бороться с этими минусами, да, то как бы, да, конечно, они власти над тобой не имеют, но упарываться только в одну сторону плохо. После этого он что-то там понял, прозрел, осознал, просветлился и изобрел срединный путь. То есть ни нашим, ни вашим, ни плохо, ни хорошо. То есть обременять себя богатством плохо, но и отказываться совсем от денег тоже глуповато, потому как, ну, надо же что-то кушать в конце концов. А то сидишь там у этих аскетов, кушаешь, что само приползло, да, пьешь, что с неба в рот упало, ну, такая себе жизнь. В наш прогрессивный век такое как-то не очень нравится людям. Хорошо, шутки шутками, но тем не менее мы с вами понимаем, что для того, чтобы что-то понять более детально, более точно, нужно в это погрузиться. Вот Один в процессе, когда он ходит за этими знаниями, он погружается. Да? Я думаю, мы поняли. Добавил я еще один интересный образ наравне со всеми, да, вот тот же самый Шерлок Холмс, да, мы с вами говорили о том, что он погружается как бы в тему, он рассматривает детали, нюансы, из которых потом складывает какую-то общую картину, складывает удачно, просто потому что он умеет замечать эти детали. Обычные люди больше похожи на рыб, да, они так в общем в целом видят ситуацию, как тот же самый доктор Ватсон, он в целом понимал, что произошло. Но вот в деталях, в нюансах ему нужно было выслушать Холмса, чтобы понять, что ага, тут вот окурок, тут вот какой-то след, царапина, тут вот какой-то мелом там что-то испачканное и прочее, прочее. Ну, я думаю, что вы все смотрели Шерлока Холмса, да, если не вот этого современного с модным, красивым Камбербэтчем, вот, то хотя бы советского ортодоксального Шерлока Холмса, да, и доктора Ватсона в исполнении Ливонова и Соломина, Ливанова, или как там, ну, я фамилии не очень хорошо помню, вы уж меня простите, да. Как там его фамилия была все-таки? Вот я сейчас буду мучиться, да. Напомните в чате кто-нибудь Ливанов, да, по-моему, фамилия. Шикарный был Шерлок Холмс. Мне вот он нравился больше, чем Камбербэтч, но тем не менее этот образ Камбербэтча, он, ну, хорош. Вот умение сфокусироваться на чем-то одном, да, вот это то, чему мы должны учиться у отшельников, то, во что мы должны учиться погружаться, да, если что-то делаешь, делай это сам, делай это хорошо, делай это досконально, так, чтобы комар носа не подточил. Что значит комар носа не подточит? Это значит, ну, гладенько, ровненько вообще, чтобы не зазубринки, чтобы как по маслу все было, идеально. Вот. Отшельники, конечно, очень часто впадают в перфекционизм, это их слабое место. Вот, это я знаю не понаслышке, так как я человек, сам рожденный под знаком рыб, а рыбы очень часто имеют в своих слабостях черты дев. Но такие преувеличенные, гипертрофированные и слишком ярко окрашенные.
Вот я по себе знаю, что мне очень часто хочется как-то вот найти какую-то деталь, нюанс, и это мне все очень серьезно мешает на том, чтобы понять, что вот оно хорошо, не нужно улучшать. Одна из моих любимых поговорок — это лучше, это враг хорошего. Если хорошо, не надо улучшать. И так хорошо. Не так, чтобы вот и так сойдет, да? Нет, это другая крайность. Скорее, ага, хорошо, все, остановись. Дальше поехали. Могут ли это быть взрослые люди, которые остановились на середине отшельника, в себя погрузились, сконцентрировались на своих устаревших знаниях и пользуются чем-то неудобным, пока не сломаются? Да, вполне. Дело в чем? Дело в том, что человек... Очень хороший вопрос, кстати. Спасибо, Юлия. Дело в том, что человек может остановиться, скажем так, условно говоря, в своем развитии на любой карте, в любом доме. Ну, давайте, раз уж мы с вами как бы тарологи, да, давайте будем рассматривать все-таки карты Таро. И жизненный путь человека, как систему развития, будем рассматривать как стадии перехода карт из одной в другую, да. То есть мы с вами договаривались раньше, что карты Таро — это, скажем так, как сейчас модно говорить, графический роман, да, вот, по-старому говоря, комикс, еще по более старому и по-русски говоря, лубок, да, то есть какая-то идея, выраженная в картинках. Особенно этим любили заморачиваться древние египтяне, поэтому как бы до сих пор все считают, что ага, раз тут картинки на картах Таро, значит тут как бы где-то повалялись древние египтяне. Ну, символика есть символика, кое-что из Египта там есть, те же самые сфинксы, да, хотя бы в отшельнике. И, конечно, Древний Египет оказал большое влияние на европейскую культуру, однако важно помнить, что Египет не является монополистом в плане визуального изображения идей. Да? Люди как бы и в Европе, в принципе, рисовать-то умели. Вот. Ну и опять же, где тот Египет сейчас и где наша с вами Европа. Да? Вот, я думаю, что вы поняли, о чем речь. Так вот, человек в своем развитии, он проходит все эти старшие арканы. Ну, конечно же, он может где-нибудь застрять. Да, просто потому что, во-первых, нравится, во-вторых, он может не видеть дальнейшего пути, в-третьих, он может решить, что все, мы приплыли, то есть это то, что и хотелось. То есть если, грубо говоря, человек в своих мечтах, да, юношеских, очень хотел жениться, допустим, да, ну, давайте возьмем все-таки женский вариант. У нас тут 98% женщин на канале, 2% мужчин. Мужчины, я вас буду чаще обижать, но вы не обижайтесь. Вы помните, что человека обидеть нельзя, человек может сам обидеться, да? Вот, ну, обижу мужчин все-таки. Женщины, когда, ну, молодые девушки, порой не самые умные, скажем так, они себе строят жизненный план до момента женитьбы, да. Вот встречу красивого принца на белом коне, мы с ним поженимся, у нас будут дети, и все будет хорошо, и мы будем жить долго и счастливо. Да, то есть что такое? Есть некий визуальный образ, к которому мы должны прийти, фокусировались на нем, приходим в этот образ, и понимаем, что да, вот есть муж, который ходит на работу с работы, и есть жена, которая нянчится с детьми. И если ей хочется рожать детей от этого мужчины, она порой не может остановиться. Говорит, давай второго заведем, потом давай третьего, давай четвертого, пятого, десятого, да? Просто потому, что в ее мечтах это и есть как бы конечный пункт. Родить ребенка и его растить. Просто чем больше этого конечного пункта на нее наваливается, тем сложнее ей приходится. И уже с пятым-шестым ребенком, да, ну опять же мы берем такую среднестатистическую девушку современную, конечно, становится сложноватенько, да, с пятым-шестым ребенком. Вот, поэтому получается так, что если вы застряли в какой-то стадии развития себя как человеческой личности, конечно, вам будет что-то не очень, да? Поэтому нужно идти дальше, думать, окей, хорошо, ну если мы вот по колеснице сделали то, что мы хотели, пришли в какую-то
для нас лично условно позицию приятную, удобную, да, давайте здесь и останемся, здесь заложим город, назовем его Петербург, да, либо как угодно. Ну, вы свою семью создаете и решаете, вот оно счастье, вот дети по лавкам, семеро по лавкам, и все. Если женщина продолжает жить вот этими мечтами и фокусировать свое внимание на детях, она забывает о том, что для продвижения дальше вперед нужно делать то, что хочется. То, что нравится лично тебе. То есть тут нужно иногда забывать о детях и заниматься чем-то таким, что приносит радость самому, собственно, человеку, самой женщине. То есть какое-то саморазвитие. Так как исторически сложилось, что мужчины физически более сильные и на охоту ходят они, то женщине как бы традиционно осталось, ну, вот это вот саморазвитие в чем-то таком, в чем они там могут саморазвиваться без выхода из дома, от того, что если семеро по лавкам, особо из дома не выйдешь, да. Поэтому это вот хендмейд, какое-то искусство такое домашнее, прикладное и прочее, прочее. Еще раз, я чуть сгущаю краски, конечно, да, это не очень модно, то, что я сейчас говорю, но тем не менее, как бы, если вы разумно посмотрите на общую ситуацию, то поймете, что примерно так оно и есть. Если женщина не будет развиваться, она будет постоянно находиться в позиции матери, да, вот по лунному четвертому дому быть постоянно домохозяйкой, ни к чему не стремиться, и вот на этом и застрянет. Если же она начнет делать то, что ей нравится, рано или поздно, если она будет позволять себе это делать, если рано или поздно там муж будет ей позволять это делать, дети будут отцепляться время от времени от мамкиной юбки и заниматься своими делами, а женщина будет заниматься своим делом, она достигнет некоего мастерства в своем деле, вот, и станет, скажем так, отшельником. Станет таким мудрым человеком, который познал, что там он может, что лично он может сделать в данную, в конкретную секунду. Что он может сделать лучше других людей, в чем он узкий специалист. Ну, там, опять же, кто вышивает, кто кулинария, кто там начинает вести Инстаграм, кто еще что, кто в психологию идет, кто там в эти самые, как в коучи. Все зависит от того, что вам нравится, что вы любите, в чем вы любите самовыражаться по силе, в чем ваша сила. Да? Вот, конечно, для того, чтобы самовыражаться правильно, нужно делать это детально, точно. Нужно научиться обработать большое количество знаний и делать то, что хорошо. Свободный художник. Ну, свободный художник, ну как, не столько свободный художник. Свободный художник делает... Свободный художник это скорее по силе. Это когда он делает то, что ему хочется. Правильный, свободный художник становится востребованным художником. Чувствуете разницу между свободным художником и востребованным? Востребованный не может быть свободным, потому как востребованный он постоянно занят. Вот есть свободный художник, а есть занятый художник. Занятый художник, он отшельник, потому как он умеет делать что-то хорошо, и он служит людям. Потому как шестой дом, дева, это работа на благо людей. Вот, если отшельник этого делать не будет, он застрянет в этом отшельничестве, он, конечно, будет учиться, учиться и учиться. Он будет отличным художником, он будет уметь рисовать здорово, но если он не будет рисовать то, что нравится другим людям, его картины никто покупать не будет, его мастерская будет заставлена этими картинами от пола до потолка. Понимаете? Вот, поэтому для отшельника важно время от времени выныривать из этого своего источника мудрости, да, который находится глубоко в нем же. Вот, и смотреть на других людей. Но это скорее правильное, грамотное развитие отшельника, к которому человек приходит уже в, собственно, рыбах. Вот, когда он смотрит на противоположную сторону, когда он раскрывается миру. Сначала нужно упасть в точку, потом, когда вы схватили это знание, научили что-то делать, начинайте делать это для мира. Вот. Это может быть тот родитель, который вас воспитывает маменького сыночка. Ну, скорее нет. Там уже идет зависимость. Там уже человек падает в противоположную от силы сторону, в переход, скажем так, от водолея к рыбам. Это Луна. Так, чуть-чуть
чуть-чуть позже будем про Луну, конечно, это Луна и Солнце. Солнце это опека, это помощь слабым, в том числе и детям. Луна это, скажем так, некий путь, который может быть бесконечным, если вы ходите кругами. Вот. Поэтому, делая то, что вам нравится, если вам нравится ухаживать за ребенком, если вы застряли в позиции матери и не хотите становиться бабушкой, да, вот, то, конечно, вы можете попасть в ситуацию, где вы застрянете просто-напросто в зависимости от своего собственного ребенка. Ребенку там уже может быть 40 лет, а вы до сих пор ему обед носите на работу, да, и проверяете, одел ли он шапку перед выходом. Знаете, как этот анекдот, да? Сынок, вставай, в школу пора. Ой, не хочу я в школу. Ну, мам, ну, пожалуйста, вставай, сынок, пора в школу. Ну, не хочу. Ну, тебя же там все ждут. Так кто меня ждет? Все тебя ждут. Ты директор школы. Иди, вставай в школу. Вот, так что... Добрый вечер, уважаемые. Можно задать вопрос? Основная ситха этого знака. Если проецировать этот канал на буйного собеседника. Без понятия. Я с ситхами не работаю, я не восточник вообще ни разу, поэтому этот вопрос мимо, я вам ничего умного по этому поводу сказать не смогу. Вот, это, кстати, вот то, что я сейчас произнес, отшельники с трудом как бы могут это сделать. Для отшельника очень важно разобраться. Правильный отшельник, он, конечно, тут же полезет гуглить, что такое ситх, да, ситха. Вот, или что там. Ну, я серьезно, я без понятия. У меня есть своя тема, я в этой теме, да. Правильный отшельник, если он хочет быть в теме ситхи, он, конечно, будет гуглить. Если он понимает, что это не его тема, да, то он туда лезть не будет. Вот я знаю, что восточная точка зрения на философию это абсолютно не мое. Я, конечно, знаком с учением Будды, мне очень нравится буддизм. Вот, но я не глубоко в него погружен, не погружен в его символику, тем более в какую-то восточную астрологию, алхимию, где 5 стихий, да, вместо 4 европейских, да, тем более, что астрология западная, это солнечная астрология, можно сказать, мужская, да, такая более активная. А вот западная, это скорее такая женская астрология. Она лунная, там луна огромное значение имеет. Уже в гугле. Ну вот. А оно вам надо? В гугле-то лезть. Я, конечно, потом полезу глянуть, что такое. Но грамотный отшельник в момент лекции не будет гуглить тему напрямую, не касающуюся его лекции, скажем так. Поэтому я бы вам советовал, Юлия, если вы хотите понять, что такое отшельник, сесть и перестать гуглить и слушать, что я говорю. Это и есть умение сфокусироваться на том, что мы с вами делаем. Вот. Это, конечно, может выглядеть занудством с моей стороны, да. Но тем не менее, отшельник и есть зануда. Он сфокусирован на одном. Он все время говорит об одном. Да? Вот, нет, подождите, не надо гуглить. Давайте все-таки о наших вот этих отшельниках, о наших баранах. Вот, давайте вернемся к нашим баранам, то есть к нашим отшельникам. Собственно, про то, что Один был вынужден отказаться от второй точки зрения, чтобы познать мудрость, это символика того, что только со своей стороны ты можешь понять какую-то истину. Конечно, это будет звучать правдой, потому как истина — это совокупность точек зрения, это то, как оно есть на самом деле. Вот. А вот правда — это то, что видит человек со своей точки зрения. Так вот, можно сказать, что отшельник, он глубоко погружается в правду. Он понимает, в чем правда с его точки зрения. Но правда может быть разной. А вот истину скорее понимают рыбы. Но для них это дается очень сложно. Для этого им приходится отказываться от своей точки зрения. Поэтому я не могу сказать, что вот рыбы, они умные, они прям истину познали. А вот отшельник, он глупый, он знает только свою правду. Не познав свою правду, ты не познаешь истину. Это еще вопрос, что нужно делать раньше. Познать свою точку зрения, либо уметь от нее отказаться. Вот это еще тот вопрос. Хорошо.
Собственно, тот образ, о котором я вам хотел рассказать, я на этой неделе успешно просмотрел мини-сериал. Слава богу, что это мини-сериал, потому как сериалы, конечно, тема такая очень рыбная, да, это, конечно, крючок, на который подсаживает вас Нептун. Это погружение в чужой, в другой, в нереальный мир, да, мир кинематографа, мир сплошного длинного сюжета, который по чуть-чуть вас подтягивает по каждой серии. Поэтому можно сказать, что тема сериалов это очень такая рыбная тема, да? Вот. Но очень вам советую, настоятельно рекомендую посмотреть этот мини-сериал, тем более, что там всего 7 серий. Называется он в русском варианте «Ход королевы». Более, ну, это удачный перевод, скажем так. Но он несколько плоский, потому что гамбит это несколько более широкое понятие. Об этом мы уже не будем сегодня. Это скорее такой вот вариант продумывания, да, действий. Так вот, королева в шахматах это ферзь, да, то есть ферзевой гамбит звучит как-то не совсем понятно для тех, кто не в теме. А вот ход королевы, тем более главная героиня это девушка, да, молодая женщина, которая является сиротой с самого начала фильма. Фильм-то и начинается с того, что погибает мать главной героини, оставляя ее, там сколько ей было, 10 лет, по-моему, да, когда она осталась сиротой. Так вот, если мы посмотрим на этот сериал, великолепен. Он очень философский, если, конечно, видеть подложку. И видеть эту философскую подложку. Я напомню, что я являюсь, ну, для тех, кто первый раз смотрит мои эфиры, я напомню, что я являюсь большим поклонником современного кинематографа, американского в частности, потому как он очень образный. Они очень любят эту образную символику, очень любят вплетать ее в ткань сценария. Вообще такое ощущение, что весь Голливуд, по крайней мере все сценаристы Голливуда, курят одну и ту же траву с одной и той же плантацией, да, примерно с той же самой, с которой там ее курил этот самый, ну кто там кактусы еще ел, да, опять забыл фамилию, Дон Хуан, да, это дело. Кастанеда, вот, вспомнил фамилию. Все. Так вот, во всех этих сериалах, во всех этих сюжетных ходах просматривается тема развития алгоритма, вот как по колесу зодиака, так и по колесу старших арканов, да. И чаще всего самые важные, самые интересные сюжеты, они показывают какой-то основной, скажем так, лейтмотив, который разворачивается в ходе противодействия сильных и слабых сторон какого-либо знака зодиака, либо противодействия двух знаков зодиака. Да? Если там, допустим, два главных героя, вот тот же самый Шерлок Холмс и доктор Ватсон, это типичные Дева и Рыбы. Вот. Так и вот, если мы берем главную героиню сериала Ферзевой гамбит, да, либо Ход королевы, никак не могу его досмотреть, пишет Оксана. Советую досмотреть, особенно после вот нашего курса лекций, да, вы будете видеть, в чем там прикол, в чем там мысль. А мысль там как раз в том, что человек, по сути, в этом мире одинок, да? И чтобы хорошо понять, что ты можешь сделать для этого мира, ты должен сначала разобраться с собой, понять, что ты умеешь, чем ты ценен, да, во что ты можешь собрать себя, как в фокус, как в точку, чтобы именно этим, как острием, пробиваться во внешнем мире. С одной стороны, очень легко как бы вспомнить карту маг, да, либо высшая жрица и первый дом с Овном, который вот и является этим острием, собственно. Но тут мы с вами имеем чуть-чуть другую подоплеку, так скажем. Человек изначально одинок. Не так, как Овен. Овен, он предельно социален. Потому как Овен это лидер. Это не начальник. Я напомню, что есть разница. Мы об этом с вами говорили в силе, что есть в лекции по старшему аркану сила.
что есть люди-лидеры, есть люди-начальники. Вот львы, они скорее начальники, да, они предпочитают руководить другими людьми, а вот лидеры, они предпочитают задавать тон другим людям, да, то есть они сами идут вперед, первыми пробивают ткань жизни, да, в поиске нового, в поиске воплощения своих мечт, скажем так. Так вот, тема отшельника и девы, в частности, это чуть-чуть другая тема. Тут человек изначально асоциален, он погружается в себя, он ощущает свое одиночество. Ну, если мы берем красивый голливудский сюжет, то предельно с самого начала фильма. То есть девочка сразу у нас в начале фильма сирота, находится в детском доме, который, собственно, полон этими самыми сиротами. Это очень красивая аллегория на то, что мы вообще, по сути, да, конечно, в этом мире каждый из нас одинок. Несмотря на то, что есть мама, папа, семья, но все равно как бы умный человек понимает, что если коснуться желаний каждого человека, то все равно мы предельно одиноки даже в окружении неких людей. И вот отшельник, он постоянно пребывает в этом ощущении, он постоянно пребывает, живет с мыслью о том, что если не я сделаю, то никто лучше меня это сделать не может. Для того, чтобы сделать это хорошо, нужно сделать это самостоятельно, потому как все равно только ты знаешь, чего ты хочешь. Только ты видишь со своей точки зрения свою собственную правду. Если ты хочешь делать все по своей собственной правде, ты должен делать это сам. Какой там был интересный образ в этом сериале. Я не буду вам спойлерить, чем он кончился. Сериал на самом деле великолепен. Он очень эмоционален, если отталкиваться от окружения. Потому как если мы с вами берем эту девочку, да, актриса, конечно, великолепна, шикарно сыграла человека, который предельно сконцентрирован на контролировании своих эмоций. То есть она эти эмоции просто-напросто не показывает. Потому что сироты прекрасно знают, что эмоции это слабость. Эмоция одинокого человека это всегда слабость. Это то слабое место, за которое тебя можно зацепить и можно обидеть. Поэтому отшельник, конечно, должен быть предельно сконцентрирован на своих собственных эмоциях, чтобы их контролировать. В этом плане это противоположность рыб, которые прекрасно понимают, что сильная сторона как раз эмоции, и только рыбы умеют правильно показывать эти свои эмоции. Рыбы хороши своими эмоциями. Девы, и в частности отшельники, хороши сдерживанием своих эмоций, потому как только то важно, что имеет место быть в материальном мире. Напомню, что дева знак земной, предельно земной, то есть предельно формальный. Вот то, что можно взять в руки, пощупать, то имеет место быть, то правильно. Поэтому первое, что нужно было сделать девочке, это научиться сдерживать свои эмоции. Вторая тема, собственно, сами шахматы, да? Сериал как бы о шахматах. Ну, он как бы о шахматах, потому что мы с вами прекрасно понимаем, что сериал-то об этой девочке, как она из одиночества выкарабкивается, находя новых друзей и улавливая, выстраивая взаимосвязи с этими людьми именно с помощью того, что она умеет лучше всего. Ну, девочка одаренный шахматист, просто потому что так как-то получилось, да. Ну, опять же, это в тему того, что мы с вами рождаемся все-таки чуть-чуть разными людьми, и у нас у всех есть какие-то свои качества, свои настройки по умолчанию. И в данном случае, в этом сериале девочка случайно попала в тему шахмат. Она, кстати, должен сказать, как она узнала, что такое шахматы. Она спустилась в подвал, где там нужно было там вытряхивать тряпки, губки от мела. Ну, она была дежурным по классу, да, ей дали эти тряпки, сказали, спустись в подвал и вытряхни эти тряпки. Она спустилась в это темное, низкое место, да, и увидела, что там есть человек, который сидит, играет в шахматы. То есть это там сторож, либо уборщик в этом детдоме. Такой человек как бы сам себе. Все они находятся сверху, все они общаются друг с другом, а вот он отдельно сидит где-то в уголочке, в темном месте, под какой-то лампой и играет в какую-то интересную игру. Вот, она заинтересовалась этой игрой, ну и впоследствии стала великим знаменитым шахматистом. Вот, так как обладала некими свойствами. Да, она умела просчитывать все это в голове. Как? Вот это уже тема рыб.
Потому что там не зря затронута еще и тема алкогольной и наркотической зависимости, потому что именно алкоголь и наркотики дают человеку возможность погрузиться в какой-то потусторонний мир, невидимый другим людям. То же самое и с миром сериалов, да, опять же мы с вами видим зависимость от погружения в какой-то другой мир, да, но наркотики и алкоголь погружают ее в мир шахмат. Она видит эти шахматы ночью на потолке и просчитывает ходы. Шахматы — игра предельно неэмоциональная. То есть это предельно расчетливая, умная игра, в которой нужно четко, конкретно знать, что ты будешь делать сейчас, через 2 хода, через 3 хода, через 10 ходов. Все эти сицилианские защиты, ферзевые гамбиты, все эти middle геймы и прочие эти все страшные слова, которых я так и не понял, да, ну я в шахматы так себе играю, не очень, в детстве давно играл. Вот, это все нужно знать, помнить, нужно читать книжки, в которых вся драма заключена в строчках записи этих ходов, да, ферзь туда, пешка сюда, и вот так тык-тык-тык-тык-тык-тык, вот как бухгалтерия такая, да, вот человек погружается в этот мир цифр, в этот мир ходов и прочего всего, и как бы уходит из другого мира. Для того, чтобы хорошо играть в шахматы, нужно, во-первых, обработать большое количество информации, потому как знать все эти ходы, все эти защиты, все эти способы, как играть, что разыгрывать, как защищаться, как нападать и прочее, прочее. Для этого нужно прочитать много книжек, да, обработать много знаний. Много знаний, а обработка — это, конечно, Меркурий. А у нас с вами идет 6-й дом, в котором две планеты — это Меркурий как второстепенная планета, обработка большого количества знаний. И Прозерпина, выдирание из этого огромного количества знаний чего-то конкретного. То есть Меркурий нам дает возможность выбора из этой инфы, а Прозерпина нас фокусирует. Вот этот ход будет правильным, потому что из всего множества вот этот ход может провести нас в возможное выигрышное будущее. Ход в будущее и продвижение в будущее — это, конечно, тема перехода от Водолея к рыбам, и в частности рыб, да, проектирование, прогнозирование будущего, гадание на будущее. Рыбы, напомню, отличные мантики, отличные тарологи, отличные гадалки, что на кофейной гуще, что в астрологии, как угодно, но они предугадывают будущее, потому что как-то вот интуитивно просчитывают. Дева, в частности отшельник, должен погрузиться в себя, чтобы научиться просчитывать вот это самое будущее, которое возможно, если ты сделаешь некий ход вот этой шахматной фигурой. Если противник повел себя не так, как ты рассчитывал, ты должен быстренько перебрать другие варианты, выбрать правильный, который будет тебя вести к следующему ходу. Тут я должен вам пояснить, что если вам кажется, что игра в шахматы — это ты просто сел и двигаешь пешки, да, и смотришь, что сделал твой противник, и думаешь: так, а что же я сейчас буду делать? Давай-ка вот так и посмотрим, что там будет дальше. Это плохой игрок в шахматы, это неправильный отшельник, который погружается не глубоко, который действует интуитивно, как рыба. Правильный отшельник, он должен понимать, чем закончится каждый его следующий ход в нескольких возможных вариантах развития будущего. А вдруг противника так пойдет, а вдруг так, а вдруг так. Вот, поэтому это не такое простое дело и требует максимального погружения. Вот. Шахматистов, гроссмейстеров запрещено фотографировать со вспышками во время их важных вот этих игр, потому как это их выводит из этого состояния погруженности в процесс игры. То есть ты должен видеть только шахматы, только эту доску и играть только с доской. Вот. Поэтому тема шахмат в этом сериале, она очень перекликается с темой сироты, которая осталась одна в этом мире. Более того, там есть еще один слой, да, как эта самая юная девушка пытается познать любовь. Сначала через обычный секс, да, через просто физическую близость, которая ее особо не впечатляет, потому как, ну,
Ну, как-то так, ни о чем, да? Вот. Тем не менее, потом она находит прелести в этом, да, и понимает, что же это такое. Ага, если делать это правильно, то это абсолютно другое ощущение, абсолютно другое впечатление. Поэтому для девы, для отшельника очень важно не только понять, что ты делаешь, но и понять, как ты делаешь. Правильно, либо неправильно. Да? Уловить, как оно работает. Уловить правильность, либо неправильность своих действий. Самый лучший способ для девы, для отшельника понять правильность и неправильность своих действий, это на собственном примере. То есть своими собственными руками взять, пощупать и понять, работает это или не работает. Потому как если это работает у какого-то другого человека, не факт, что это заработает у вас. Потому как, напомню, отшельник это частность, это уникальность, да, это только ваш опыт. Мало ли что там у кого получалось. Надо попробовать самому, чтобы точно понять, получится это у тебя или нет. Вот. С другой стороны, девы, да, в самом деле девам и отшельникам в частности стоит ограничить какое-то гиперэмоциональное общение с другими людьми, потому как большое количество эмоций в жизни отшельника мешает ему сконцентрироваться. Потому как эмоции это как раз эмоциональные, скажем так, ну вообще, что такое эмоции до сих пор нам никто внятно сказать не может. Это такая тема очень загадочная. Для медиков они, конечно, говорят, что ну это гормоны, да. Почему включаются гормоны? Потому что, ну, тело так реагирует на какие-то физические условия, да, что-то там рычит, мы пугаемся, да, как пещерные люди, вбрасывается в кровь гормон там определенный, что там у нас вбрасывается в момент опасности, да, адреналин, да, или что там, и человек начинает дергаться, он начинает трястись, у него меняется эмоциональный фон, он начинает там бояться, да. Вот, ученые объясняют все только со стороны отшельника, только с одной стороны, однобоко, одноглазо, так как бы, да, вот это только физика. То, что в человеке есть душа, и человек чем-то незримым, неизмеримым реагирует на другого человека, вот та самая эмпатия, да, объясняется учеными, опять же, с помощью химии, физики и прочих таких вот земных, приземленных даже, скажем так, вещей. Это сложная сторона отшельника, и отшельнику уходить только в ученость, только в физику, в математику. Ну, грубо говоря, плохо быть только технарем. Все равно приходится думать о том, что гуманитарии тоже нужны, потому как, ну, в частности, я вам приведу пример очень простой. У нас мы живем в Польше с женой, да, мы оба гуманитарии, хотя у меня есть и техническое образование тоже, да, высшее, но я все-таки считаю себя гуманитарием, потому как первое высшее у меня все-таки филолог, да, и вот те айтишники, которые говорят о том, что ой, эти учителя музыки, там пение, рисование, это все 100 лет не надо, нужны практические какие-то профессии, да, нужно на заводах работать, нужно вот там программы делать, нужно код писать и прочее, прочее, да. У них возникают сложности, проблемы с воспитанием детей, которым они не могут передать вот ту самую гуманитарную составляющую, что-то такое неощутимое, незримое. Они не могут объяснить детям красоту картин, потому что это то, что воспринимается без всякой физики, напрямую душой человека, скажем так. Интуитивно понимается, в чем красота там Джоконды, да. Ну, в частности, если мы с вами берем разницу в отшельнике, ну, в деве и в рыбах, да, мы с вами берем подход девы, да. Это потому, что у Джоконды брови сбриты, поэтому кажется, что у нее такой глуповатый взгляд, улыбка, и поэтому она типа загадочная, да. Вот, рыбы видят другое. Рыбы видят в самом деле загадочную улыбку, которая абсолютно никак не связана с этими сбритыми либо не сбритыми бровями и прочее такое. Они видят красоту непосредственно напрямую.
Конечно, они могут просесть где-то в детализации, могут не увидеть того, что там нет этих бровей. Вы, кстати, обращали внимание, что в самом деле у Моны Лизы, да, ну, у Джоконды, нет бровей. И считается, что именно это и придает вот загадочность ее улыбки. На самом деле это как бы, наверное, гений художника. Забыл фамилию художника. Да, ну у меня с фамилиями плохо, вы знаете уже. Вот. Возвращаясь к тому, как быть правильной девой, ну, вернее, правильным отшельником. Дева — это все-таки более широкое понятие, просто отшельник — это более узкое понятие девы, скажем так, да? Вот. Для того, чтобы понять, как работает этот мир на физическом уровне, сначала нужно понять хорошо себя. Почему? Потому что хорошо понимая себя, ты автоматически находишь свое место в этом мире. Да? А в этом мире все работает неким определенным образом, в некой системе. Да? То есть со своей точки зрения ты можешь выстроить вот весь хаос того, что происходит, по какой-то системе. Кому что нравится? Кому нравится астрология? Кому нравятся руны? Кому нравится там тоника, либо еще что-нибудь? Где там разделение на 16 типов личности по именам именитых писателей, да, там тип Лермонтова, тип там еще кого-то там. Вот, я уж не помню. Кому нравится Каббала, кто объясняет взаимодействие людей и всего живого и неживого в мире с помощью древа сферот, да, как в Каббале. Кому-то нравится астрология, кому-то, как мне, нравятся карты Таро и мифология, которые он объясняет все, что происходит взаимодействием этих самых карт, да. Вот. Каждый волен выбирать ту систему, под которую он будет подгонять весь этот хаос. Потому как если брать разницу точек зрения, то, конечно, все это какой-то хаос непонятный и не систематизированный. Но если вы поймете, в чем ваша сильная черта по сравнению с другими людьми, вы научитесь отличать, что делают другие люди. Вы научитесь понимать, какие функции они выполняют, и, соответственно, вы можете понять, что все это очень похоже на какую-то логичную систему. И будете искать эту логику в том, в чем вы любите ее находить. Да? Хороший пример, он такой смешной, да, вы знаете, был такой сатирик Задорнов, есть такое понятие задорновщина. Уже это стало нарицательным, потому как он очень любил вот эту вот систему вет, да, не знаю, славяно-арийских либо чего, и он очень любил находить какие-то смысловые значения в отдельных буквах отдельных слов, да, потому что там радость — это Ра, до, СТ, что-то там еще такое. Ра — это бог солнца. Ра — это значит такой светлый, радостный, да, ну и дальше там что-то ля-ля-ля. Ну, вы знаете, что такое задорновщина, я уверен. С точки зрения филолога, это полная ересь, это полный бред и абсолютно несоответствие и фантазия того, что там люди себе придумывают. Вот. Но опять же, это с точки зрения филолога. Вот. Но если вы видите в этом какую-то систему, вы выстраиваете эту систему для себя лично. Вы начинаете видеть взаимодействие людей по какой-то там, по каким-то закономерностям. У каждого своя правда, но это вот о колесе фортуны, как о механизме взаимодействия всего со всем. Вот. Для понимания этого колеса фортуны, этого механизма, по которому работает все в нашем мире, сначала нужно погрузиться в себя, познать некую истину. Что умный человек делает с помощью знаний. Только перелистав огромное количество книг, прослушав большое количество лекций на YouTube, допустим, да, либо перебрав большое количество раскладов и извлекая какие-то практические выводы из тех раскладов, которые вы делаете, да, у всех может быть разный способ, но только при накоплении некой критической массы вы начинаете что-то понимать. Чтобы накопить эту критическую массу информации, нужно в нее погрузиться, отказаться от чего-то другого. Поэтому хороший специалист — это тот, который узкий специалист. Ну, я думаю, что вы и так все знаете хорошо, да? Есть на все руки мастер, он все может по чуть-чуть. И швец, и жнец, и на дуде, и грец.
Это такая характеристика человека, ну так себе, как бы вроде бы знает все, но по чуть-чуть. Это Меркурий, который должен знать все по чуть-чуть, чтобы успевать делать много. Это такой человек-оркестр, это, скажем так, быстроногий Гермес, который должен быть во многих местах одновременно, чтобы успеть быстренько передать короткое сообщение. Вот. Но если вы хотите написать «Войну и мир», а не смс-ку, вы должны погрузиться в «Войну и мир» надолго, глубоко, как отшельник это делает, да, взять вот всю ту инфу, по которой скачет этот Гермес, и выбрать что-то одно. Поэтому люди, которые и психологи, и коучи, и кто там, мастер рейки, и таролог, и астролог, и швец, и жнец, и на дуде, и грец, и еще и кости может вправлять, вот это так себе специалист. Вот. Понимаете? Это так себе специалист, он знает все по чуть-чуть, но хорошо так ничего и не сможет сделать. Чтобы стать хорошим специалистом, нужно быть узким. Я думаю, что вот этот аспект отшельника для вас должен быть интуитивно понятен, просто потому что отшельник убирает все лишнее. Вы определитесь, граждане. Вы кто? Мастер рейки? Либо коуч? Либо таролог? Либо хорошо, как бы, стенки из кирпичей умеете класть. Человек швейцарский нож вспомнился с Рэдклиффом. Я вот все хочу этот фильм глянуть, и все никак. Вот, ну там очень он такой образный, я так боюсь. Что-то как-то я опасаюсь это кино смотреть. Я не все кино, кстати, смотрю. Очень не люблю погружение в тем. Вот, наверное, там надо было копать, потому что темную сторону отшельника хорошо показывает. Кто там у нас такой есть? Мрачный художник, который... Ну, имеется в виду не художник, ну, художник в смысле... артист, не артист, режиссер, да, который такие мрачные, страшные фильмы снимает, в которых там много секса, насилия и все беспросветно, ужасно. Вот. Не помню. Ну, опять же, у меня в рабочем состоянии, у меня как бы так чуть-чуть фамилиями сложно. Его еще с некоторых этих самых кинофестивалей выгоняли. Не нужно смотреть, эта фигня низкосортная из-за актера посмотрела. Понимаете? Дело в том, что как бы если мы будем смотреть на рейтинги и вообще руководствоваться тем, что там и как, есть, конечно, актеры, которые снялись в одном-двух фильмах хороших, а потом снимаются в так себе фильмах, да? Вот. А есть люди, которые изначально снимаются в очень высокобюджетных, хороших, качественных фильмах, и там постоянно хороший, отличный сюжет с подоплекой, со вторым, третьим, пятым, десятым смыслом. Вот, поэтому есть актеры, которые, ну, по умолчанию снимаются в хороших фильмах. Рэдклифф, он как-то так. Вроде попадает в этот ранг, но не в каждом фильме. Ларс фон Триер, да, совершенно верно, спасибо. Вот видите, да, как передать ощущения, да, но при всем этом особо ничего и не... Ларс фон Триер. Вот Ларса фон Триера смотреть не могу, просто потому что я чуть ли не физически ощущаю этот негатив. Ларс фон Триер очень хорошо показывает нашу жизнь с негативной ее стороны, да, если так обобщить. Он показывает всю беспросветную тьму в душе человека, чтобы человек на контрасте мог увидеть свет. Это очень похожий способ, как делал Достоевский. Мы с вами знаем, что русская классика, она такая мрачняк и беспросветная тема. Как бы очень часто. Особенно у Достоевского. Вот. Зато мы понимаем какие-то высшие философские идеи, потому как видим весь ужас нашего земного существования. То есть можно сказать, что это метод от противного. Мы показываем грязь, чтобы больше ценить свет и радость в нашей жизни. Понимаете? Вот это не мой подход. Поэтому Ларса фон Триера я смотреть не могу. Мне ужаса в жизни и так хватает, скажем так.
Спасибо, мы как-нибудь сами. Вы нам что-нибудь хорошее покажите лучше. Редклифф сам хохотал над этой работой. Ну что ж, ну кто ж его знает. Знаете, я не могу сказать ничего об этом фильме, пока я его не видел. Вот правильный отшельник должен составить свою точку зрения на то, что обсуждается. Вот. Если вы знаете, что к чему, окей. Хотя бы в общих чертах, хотя бы посмотреть. Дело в том, что некое законченное произведение, которое художественное, его нужно смотреть целиком. Просто потому, что некая мысль может быть развернута окончательно и правильно в самом конце фильма. Поэтому, как бы, пока вы не просмотрели фильм полностью, как составлять свое мнение о нем можно только с эстетической точки зрения. Как он снят, как играют актеры. Если фильм снят отвратительно, актеры играют ужасно, вы можете уйти с половины фильма, но при всем этом вы можете сказать, что вам не понравилась игра актеров и качество съемки. Но вот в целом фильм вам понравился или нет, вы сказать не можете от того, что целиком фильма вы не смотрели, и основную мысль, которую хотел автор заложить в своем произведении, вы осознать не можете. Вот. Потому как самое вкусное может быть в самом конце. Либо там вишенка на торте, да? Что угодно. Вот. Поэтому грамотный отшельник, он понимает, что только познав что-то лично, только погрузившись лично вот в этот источник мудрости, мы можем познать, надо это нам или нет вообще. Вот такие дела пироги. Скажем так. О чем мы там с вами говорили, да? Ага, вот тут вопрос интересный. Как получается, что по астрологии девы очень общительны, а тут отшельник? Общительны, но ненадолго, на время приема, например, а потом час молчания. Кстати, да, отшельник, он почему общителен? Потому что по фоновому Гермесу, этому Меркурию, да, он должен найти контакт с собеседником. Хороший врач, он должен быть общительным, чтобы вытащить из пациента максимум его этих самых сведений. Что вам болит, а как болит, а почему, ага, да, а это, а то, а сё, а пятое, а десятое. Поэтому они общительны, когда это приносит пользу, когда нужно узнать какие-то сведения. Если же они просто болтают, просто так, без всякой цели, то скорее всего, что они просто находятся в таком фоновом режиме, в котором просто тупо собирают инфу, потому что привычка, мало ли что, вдруг придет что-то ценное, да? Вот. По Меркурию всегда нужно находиться в потоке информации. А вот по Прозерпине, да, нужно уметь концентрироваться на каком-то моменте, убирать теперь все лишнее и фокусироваться в какой-то нужный момент. Просто прожить все время в состоянии медитации невозможно. А отшельник, он как раз медитирует, он погружается во что-то одно, он убирает весь мир, он погружается в созерцание собственного пупа изнутри, да, так как есть одна такая, ну как это, один способ такой, да, ты как бы смотришь на себя изнутри, вот. Так что, ну, для того, чтобы понять отшельника, нужно взять много информации и попытаться выбрать. Вот, например, вы стоите в супермаркете, вы видите перед собой стеллаж с чаем. 28 тысяч миллионов сортов чая разных. А вы любите один. Какой-нибудь там чай со слоником, условный. Вот. Для того, чтобы найти свой этот чай со слоником, вы должны, конечно, просмотреть все полки. Делать это нужно, фокусируя взгляд на каждой отдельной пачке. Вот процесс сканирования полок — это Меркурий. Вы выбираете из большого количества инфы. А процесс, когда вы обращаете внимание на каждую отдельную пачку, это Прозерпина. То есть отшельник, он светит этим фонарем сразу на все. Но концентрирует свое внимание только на одном. Вот этот маяк, он же светит во все стороны. При всем этом узким лучом, сконцентрированным, ярким, чтобы его было видно. Понимаете?
Кстати, какая темная сторона отшельника по аналогии, как у рыб девы, у отшельника Луна, 18-й аркан рыбы? Чрезмерное копание в себе, совершенно верно, занудство. В себе, в своих мыслях, уход от людей ведут к психическим расстройствам. Да, совершенно верно. Вот предельная степень девы — это аутизм. Да? Это когда человек погружен только в себя, не хочет идти на контакт с окружающим миром. Причем, если он зациклен на каких-то повторяющихся действиях. Повторяющиеся действия — это может быть, ну, и зацикленность. Это может быть Луна, которая вот ходит по одному и тому же, ну, по рельсам. Луна как бы ходит всегда по рельсам, это повторяющиеся действия. Почему? Потому что Луна быстро меняет свои фазы. Ну, быстро по сравнению с другими планетами, по сравнению с Солнцем, да. Она меняет свои фазы, но делает это всегда одинаково, повторяющимися, ну, месяц. Он повторяется этот месяц, одно и то же все время. Луна и уход на темную сторону, это да, это вот, и причем концентрация только на этом, только на темной стороне. Ом мане падме ом. Вообще, как бы, если мы берем, что такое процесс медитации, чтения, пения мантр, это своеобразный аутизм такой, да, это уход от общения и погружение только в себя. Если вы знаете, если не знаете, аутисты очень часто повторяют какие-то действия, как-то кивают, либо напевают какую-то песенку, которая их успокаивает. Просто потому, что они знают, что там будет дальше. Дальше будет следующее слово, следующий мотив, следующий куплет. Поэтому как бы это их успокаивает. Почему? Потому что они чувствуют необходимость, потребность просчитывать свои действия на будущее. Если они могут это просчитать, они спокойны. А если они слишком сконцентрированы на текущем моменте, они не могут просчитать свое будущее, и они волнуются. В общем, это очень глубокая тема. Аутизм и погружение в себя, психическое расстройство, уход от людей. Это все скорее нужно к специалистам. Я, к сожалению, либо к радости, я не специалист по психическим расстройствам, поэтому вот не могу внятно вам пояснить там подоплеку аутизма. Только вот на таком бытовом уровне, как я вам сейчас рассказал. Ну и как-то в перевязке к картам, скажем. Вот. Ну и опять же, если мы берем зацикленность, то, конечно, как колесо фортуны, оно повторяет свои циклы. Вообще ощущение цикла — это колесо фортуны, в частности. Потому как механизм, ну, об этом мы дальше будем, да, в следующей карте, потому как про колесо фортуны тоже можно очень много говорить. Это механизм, который повторяет свои действия, и исходя из повторяемости этих действий, мы можем с вами сделать какие-то выводы, как-то что-то просчитать, что там будет дальше, да. Вот, темная сторона Девы. Темная сторона Девы — это, сейчас я вас удивлю, хотя, может быть, не всех. Ну, белорусов точно. Вот белорусы поймут сразу. Это Александр Григорьевич Лукашенко, да, президент Беларуси. И вот он как раз дева. Он такая нехорошая темная дева. Потому что девы-то по-хорошему к власти не стремятся. Они стремятся как бы служить человеку. Дева, которая не видит мнения других людей, очень часто впадает в ощущение того, что она права. Отшельнику очень часто кажется, что вот он самый умный, а все остальные не понимают, какой он мудрый и как он вообще вот стремится помочь всем людям, защитить всю страну и прочее, прочее, а вот этого страшного влияния тлетворного Запада и прочее всякое такое. Если, ну вот если берем белорусов, то белорусы хорошо знают, что если Александр Григорьевич Лукашенко приезжает на какой-нибудь объект, какой-нибудь коровник, он самый главный специалист-фермер, он все знает про коров. Если он приезжает на какой-нибудь молочный завод, он самый главный специалист по молоку. Если он приезжает в школу, он самый лучший учитель. Самый, ну вот. Если где-нибудь в армию, то он, ну я же тоже служил, я же лучше вас знаю, что такое служба. Да? То есть, ну, вот. Дева, которая закапывается только в свою точку зрения, очень часто теряет объективность, погружается в субъективность. Поэтому темная сторона Девы — это та самая
та самая черта, которая делает ее плюсом, он же и минус. То есть качество девы — это субъективность. В какие-то моменты нам нужно быть субъективными. Мы должны понять для себя, удобно нам это. Ну, допустим, вот я выбираю себе рубашку. Кроме того, чтобы понять, как я буду выглядеть в этой рубашке, да, как я выгляжу со стороны по рыбам, я должен одеть эту рубашку на себя, померить ее и так свести, развести плечи, понять, не жмет ли она лично мне. Другим людям вообще пофиг, жмет она мне там, нет, но это мое личное субъективное ощущение, которое я должен включить в нужный момент, чтобы определить, конкретно для меня вот эта рубашка хороша, либо нет. Вот это отшельник, который берет несколько рубашек и примеряет на себя каждую, чтобы определиться, что именно его более правильно. Может ли карта отшельника указывать на человека с другим знаком зодиака? Карта отшельника может указывать на человека, который вас не понимает, который понимает только себя в данный момент, в раскладе. По контексту может быть, может и не быть. Вот. Я не говорю, что отшельник указывает именно на деву. Еще раз, я чуть-чуть проясню. Дело в том, что когда я говорю, сравнивая отшельника и деву, я говорю, что отшельник обладает качествами девы. Но это не дева, это отшельник. Знаки зодиака, дома гороскопа и планеты — это астрология. А карты Таро — это карты Таро. Просто они в чем-то параллельны, очень похожи, и их можно сравнивать так, чтобы, как открыть второй глаз, чтобы увидеть объем. Понимаете? Если вы прижмыриваете один глаз и рассматриваете карты Таро только как карты Таро, вы должны игнорировать полностью астрологию. Забыть о том, что это дева. Но если вы приоткрываете второй глаз и вспоминаете о том, что с точки зрения левого глаза, то есть астрологии, это еще и дева, то у вас внезапно раскрываются такие глубины, где вам гораздо лучше раскрывается. Мало того, что деву вы лучше начинаете понимать, вы еще и отшельника лучше начинаете понимать. И это очень полезно. Посмеялась от души, спасибо за Луку. Ну, сейчас как-то не до смеха, что ли, вот с тем, что он там творит, поэтому такое себе. Вот. Да, белорусам сейчас не очень смешно. Я уже больше года не был, родных не навещал, поэтому мне тут скорее плакать хочется от того, что фиг знает, как там в ту Беларусь попасть сейчас. Не впускают, не выпускают. Всякое такое. Вот. Так что может ли карта отшельника указывать на человека с другим знаком зодиака? Может, конечно. Она может указывать на человека, который не хочет выходить из своей точки зрения. Либо может указывать на человека, который, как сказать, хорошо понимает, о чем он говорит, потому что пережил это на своем собственном опыте и разбирается в деталях, нюансах. Вот. Поэтому знак зодиака, если вы хотите, прям привязывать жестко знаки зодиака к картам Таро, то это такое, это путь в астрологию скорее. Даже Хан, Юрий Хан, вы знаете, я в каждой лекции его упоминаю, просто потому что очень уважаю этого специалиста как астролога. Как таролог там есть ряд нюансов, с которыми я в нем не очень согласен. Он очень часто берет астрологические соответствия и подгоняет под них символику знаков зодиака, да, вот, что не очень хорошо, символику карт, что не очень хорошо и как бы, такое себе. Но, тем не менее, как астролог он хорош, может быть, даже в чем-то великолепен. И я с удовольствием слушаю его открытые лекции, просто потому, что он очень здорово находит аналогии. Вот. Очень много в чем я с ним не согласен, но очень многое мне прям заходит здорово. И я удивляюсь, как я сам не видел, да, чего-то такого очевидного. А в чем-то я бы мог сказать, что что-то какое-то, ересь. Белорусов в концлагере. Антонина, здравствуйте. Давайте не будем про политику. Если мы с вами говорим о картах Таро, об эзотерике, то это скорее вода, да, это где-то такое что-то в высшей сфере.
А политика, она пониже находится. Давайте не будем спускаться. Да? Давайте лучше о высоком, о прекрасном. Вот. Поэтому, ну, вот можно сказать, что отшельника я вам сегодня пытался прояснить. Если есть какие-то вопросы, давайте задавайте вопросы, задавайте. Я буду рад ответить, что там еще у вас по отшельникам, какие есть вопросы, что и как. Многие старые люди в преклонном возрасте могут описываться арканом отшельник, при этом быть разных знаков зодиака. Да, вполне. Просто отшельник по умолчанию это человек, который обладает неким опытом, и очень многие люди в возрасте, они, как правило, имеют свою точку зрения. Многие, но далеко не все. Знаете, есть такая поговорка, что мудрость приходит с возрастом, вот, но очень часто возраст приходит один. Да? Вот. Поэтому отшельник это, ну как, человек, хорошо разбирающийся в чем-то. Я бы не сказал, что он мудрый, скорее он умный, он разумный. Мудрость это понимание в общем и целом. А мудрым отшельник становится, когда прорабатывают свою противоположность, рыбу, да? Помните, вот эта фишка по поводу Бога и Эйнштейна, да? Эйнштейн-то верил в Бога. Вот. И хороший, правильный ученый, отшельник, он должен понимать, что есть что-то такое непознанное, чего мы познать никак не можем, пока сами не возвысимся до уровня вот этого непознанного. То есть до понимания Бога нужно дорасти. Вот. Если человек же в своем упорстве считает, что мы можем познать вообще все на нашем физическом уровне, ну, как бы, есть старые умные люди, которые давно умерли, но тем не менее оставили после себя очень простые фразы, которыми можно все расставить по своим местам. В частности, это Вильям наш Шекспир, да, и знакомая всем фраза, что есть много друга рацио на свете, того, что неизвестно нашим мудрецам. Потому как познать все за время жизни мы не можем, потому как отшельник это ограниченный взгляд. Но когда он понимает, что есть вот всеобщее что-то, великая тайна познания, либо непознания, а рыбы это непознанное, это таинственное, ну, для большинства людей. Потому как рыбы это взгляд в будущее, скажем так. Отшельник это взгляд сейчас, в настоящее. Это ты рассматриваешь то, что находится у тебя на ладони. Ты фокусируешь свой взгляд на том, что за мошка вот там ползает у тебя. Вот. А вот рыбы это как бы витание в облаках и мысли о будущем, которые, ну, мечты, да, скажем так. Пришлось переехать в другой дом, потому что на прежнем месте случился мор мудрости у начинающих пенсионеров. Не очень понимаю, о чем вы, но грустно, если пришлось переехать. Нам вот тоже, допустим, пришлось переехать, да, но по другим причинам, просто потому что есть разные страны, есть разный уровень жизни. Кстати, вот отшельник, он хорошо должен понимать, что и как надо сравнивать. Сравнивать нужно детали, конечно, но при этом не забывать об общем. Потому как, если, допустим, если вдаваться в детали, что будет делать отшельник, если ему дать сравнить две страны? Он будет сравнивать медицину и говорить, что вот, смотрите, вот у вас медицина такая, а у нас вот такая. Вот. Но если смотреть в деталях туда, или вот, да, давайте более простой, понятный пример. Цены в магазинах, да? Правильный отшельник, вернее, ну давайте с неправильным. Неправильный отшельник, он будет смотреть на цену, допустим, на черешню в той же самой Белоруссии и в той же самой условной Польше, да? И будет говорить, что, у вас в Польше Беларусь, это самая черешня стоит столько же, сколько у нас в Беларуси. Чем вы там лучше живете, те же деньги на еду тратите. Да, но при всем этом отшельник, плохой отшельник, упускает общую широту взгляда, упускает другие детали. Фокусируясь на стоимости черешни, он забывает о том, что есть уровень заработка. И в Польше уровень заработка составляет как минимум
условную 1000 евро. В Беларуси и до 500 не дотягивает, поэтому если сравнивать вот эти две мелочи в контексте, тогда получается чуть-чуть другая песня, да? Вот, поэтому правильный отшельник, он сравнивает в контексте, по-рыбному. Рыба это и есть контекст. Отшельник это и есть частность, деталь. В узкой интерпретации отшельник как иерофант учитель, в чем их разница? Хороший вопрос, давайте сфокусируемся. Смотрите, во-первых, и отшельник, и иерофант это Меркурий и Прозерпина. Только в иерофанте учение происходит одинаково для всех. Отшельник, вернее, иерофант, он не делает разницы между учениками. Ему все равно, кто там, что там этот ученик, да, у него есть информация, которую он одинаково в равной мере передает другим людям, да. Грубо говоря, учитель в школе не должен выделять любимчиков, он должен относиться ко всем ровно, одинаково, справедливо. Выдавать информацию всем, а не так, что вот давайте, Светочка хорошая, мы ей расскажем, как буква А пишется, а вот Коля с задней парты плохой. Мы не будем ему рассказывать, как буква А пишется, и он этого знать не будет. Так нельзя. Нужно в равной мере эти знания передавать. Но фишка в том, что в третьем доме по близнецам, опять же, близнецы это люди одинаковые, относиться нужно ко всем как к одинаковому с тобой человеку, как к равному, да? Знания передаются именно такие, общие, одинаковые для всех знания, где каждый человек может написать эту букву А. А вот отшельник это тоже Меркурий, тоже Прозерпина, но Прозерпина тут главное. Отшельник учит другого человека, конкретно человека, не всем отдельно. Это, скажем так, обучение индивидуальное. Понимаете? Иерофант это лектор, а отшельник это репетитор. Ясно? В отношениях это сосредоточение на них или уход в новое на стороне, скажем, или может в хобби. Тут все зависит от расклада, все зависит от контекста, как вы задаете вопрос. Если вы спрашиваете, как человек относится ко мне, то очень часто отшельник указывает на то, что человек сосредоточился на каком-то одном аспекте вашего поведения и видит только его. Ну, допустим, если вы чувствуете, что это, ну, условно, какая-то женщина встречается с мужчиной, у них там происходит зажигательный секс, и при этом женщина спрашивает, что он там думает обо мне. И в нем как бы видна карта отшельник, что он там думает. Очень часто по этой карте отшельник видит что-то одно, какую-то одну деталь, что вот у них хороший секс. То, что она плохо готовит, либо то, что там у нее муж есть и 3 детей. Но он этого не видит, ему пофиг, ему интересно что-то одно, детальное. Поэтому это такая узость мысли. Вот. Если же она будет спрашивать, как он будет себя вести, это может значить, как и то, что он будет предлагать ей только что-то одно, какое-то не в общем и целом, не все звезды с неба, а что-то конкретное там. $100 за ночь, грубо говоря, понимаете? Ну, такие, ну, шутки в стиле Юрия Хана. Те, кто слушал Юрия Хана, знают, о чем я. Вот. Поэтому может значить что угодно, в зависимости от того, как вы поставите вопрос в раскладе, в каком месте эта карта выпадет. В прямом либо в перевернутом положении она выпадет, если вы работаете с прямыми и с перевернутыми значениями. В общем, вариантов может быть много. Вот. Но часто это может быть и то, что мужчина закрывается в себе, в своей точке зрения, считая, что вот же у нас все хорошо, вот у нас с тобой в сексе все хорошо. Какая разница, что там у тебя муж и 3 детей, мы же их в постель не тащим. Ну, это что-то не очень шутка, окей, давайте проехали. Вот. Мужа в постель. Что-то как-то совсем я начал заговариваться.
Насколько я знаю, отшельник это нет отношений. Человек не стремится к ним, ни к новым, ни к старым. Если ушел, то не к другому, а ушел в себя. Да, если ушел, то, скорее всего, ушел в одиночество, чтобы разобраться в себе. Вот, это хороший пример того, что дело не в тебе, дело во мне. Мне нужно побыть одному, чтобы понять, что и как. С другой стороны, что вы будете делать, если женщина вам говорит: вот понимаете, мы с ним встречаемся, вот, а на прошлой неделе он что-то такое сказал, и вот, а почему он это сказал? И выпадает карта отшельник. Но они же встречаются, и вы спрашиваете: так что, вы с ним расстались, он ушел, он сейчас один? Нет, мы с ним продолжаем встречаться, и вообще как бы мы планируем там, и вы смотрите карты, да, они там будут дальше встречаться, еще. Но карта отшельник фигурирует, как так? Потому что карты значит не только то, что вы видите, что вот отшельник это одинокий человек. Просто одинокий человек это человек-отшельник, он сфокусированный на чем-то одном, на своем одиночестве. Но и в широком смысле отшельник это человек, сфокусированный на чем-то одном. А вот это одно может быть и одиночество, и своя версия событий, своя правда, и какое-то упорство, упрямство, и зануда, да, и что угодно. Не обязательно карта значит только одно. Понимаете? Получается, глубже смотреть расклады, когда вместе с астрологией, очень помогает. Спасибо. Кому помогает, кому путает. Если вы плохо знаете астрологию, то, конечно, нужно хорошо изучить астрологию. Тогда это будет помогать. Вот. Помогает ли лопата копать? Если вы умеете пользоваться лопатой, то очень помогает. А если вы ее вверх ногами держите, то, конечно, скорее будет мешать. Астрология очень помогает в работе, направленной на взаимоотношения людей и на просмотр того, что там в жизни у человека происходит с ним лично. Просто потому что астрология это инструмент, заточенный под это. Еще и под это. Да? Это кроме того, что философская система и система. Вот об этом мы, кстати, будем на следующей лекции говорить, потому что астрология сама по себе и есть вот это колесо фортуны. Вот. Ну, как одна из версий колеса фортуны. Как большинство начинает, с перевернутыми или без? Смотрите, как кому нравится. Как правило, с перевернутыми легче. Без перевернутых сложнее, но интереснее. Просто я пытаюсь сразу человеку дать понять, что вы можете работать с перевернутыми, если вы чувствуете, что как-то не очень улавливаете, что карты хотят сказать вам. Да, то есть вы как бы перекладываете часть ответственности на карты, как бы вот ты скажи, это хорошо или плохо, да, и если карта выпадает перевернутая, значит скорее это плохой аспект карты, да. Вот, что отшельник замыкается в себе, уходит в одиночество, ничего не видит, да. Прямой аспект карты это то, что отшельник хорошо разбирается в том, на что он смотрит. Он не поддается влиянию дурных советов, он прямо следует своей линии, потому что хорошо знает, что ему нужно, что он хочет, он фокусируется на задаче и пытается сделать ее самостоятельно хорошо. Это хороший аспект карты, как бы прямая карта, да? Но дело в том, что вы начинаете понимать, что отшельник, он и есть отшельник, что он прямой, что перевернутый, это то же самое ощущение. Просто по контексту уже становится понятно, к чему там мужчина склонен. К занудству, либо к уточнению. Это по сути одно и то же, понимаете? Поэтому, когда вы понимаете, что карта выпала перевернутой, но вы видите, что человек наоборот делает правильно, что это хороший аспект, у вас, значит, у вас наступила стадия осознания того, что карта, она карта и есть. Неважно, прямая она, либо перевернутая, важно, что это тот аспект карты, который является сутью. У человека в жизни происходит что-то одно. Вот эта карта. Хорошо это для него, либо плохо. Карта может выпасть прямой, либо перевернутой. Но неважно, потому что отшельник это отшельник. Плохой отшельник, он все равно отшельник. Как и хороший отшельник, он все равно отшельник. Так вот, карта называется не плохой отшельник и не хороший отшельник, а просто отшельник. Вот.
Роман, не по теме, но я уже как-то спрашивал, не могу понять, как жрица водная энергия совмещается с в вашей системе с первым домом с Овном. Очень просто. Что вы взяли, что это водная система, водная стихия, энергия. Дело в том, что вода там, конечно, присутствует, но она присутствует достаточно удаленно. И как символика, опять же, если мы с вами понимаем суть карты, то нам становится понятен характер этой карты. А астрология и планеты — это характеры, понимаете? Это взаимодействие характеров, домов, планет. Они определенным образом, способом действуют, да? Дом — это, конечно, какая-то сфера действия, но каждая сфера действия имеет определенный характер. Например, высшая жрица — это Плутон. Плутон — это планета водная, но она самая горячая, самая огненная планета. Понимаете? Просто потому, что разогретая вода, она обладает определенным запасом энергии. Вот те знания, которые прячет жрица, это вода. Да, это вот эмоциональные ощущения, которые глубоко-глубоко в подсознании, и эта высшая жрица от нас их прячет. Вот. Но эта же вода обладает огромным запасом энергии, а энергия — это всегда огонь. Вы бы поняли, что стихии плавно перетекают одна в другую, просто потому что в каждой стихии есть все 4, да? Например, что такое плазма? Это горящая вода, грубо говоря, понимаете? Вот. Просто поверьте мне на слово, либо загуглите, что такое плазма, там водород и прочее все это. Вот. Вода как некая тайна, там, где надо поразмыслить. Понимаете, поразмыслить по поводу воды, это все равно как эту самую воду стегать прутиком. Ей будет пофигу. Воду нужно чувствовать. Высшая жрица, она угадывает. Просто потому, что в ней это знание спрятано так глубоко, что она сама не понимает, что она видит. Но она чувствует, что она видит. Это как в темноте что-то щупать, вы этого не видите, но вы чувствуете, вы узнаете это от того, что у вас это знание уже есть. Понимаете? Огненное знание — это знание энергии. Это не в прямом смысле слова, не космические лучи там проникают что-то. Энергия — это потенциал, возможность. Вот возможность, заложенная в вашем подсознании, это та самая водная энергия, которая может освободиться из вас, если вы научитесь нырять в этот источник мудрости. Источник мудрости — это тот источник, из которого испил воды Один, отдав за это глаз. Это дало ему определенные возможности. Это дало ему возможность освобождать свою энергию так, как он хотел делать. Чтобы знать, как выпустить свою внутреннюю... Вот есть у вас желание, огромное желание по Овну что-то сделать. Почему? Об этом мы будем говорить в следующих лекциях по поводу 7-го дома, потому что 7-й дом — это ощущение справедливости и несправедливости в том числе. Вот. И вот Овен остро чувствует эту несправедливость, это будет в нем определенные эмоции, которые заставляют его требовать действия. Почему овны такие деятельные? Потому что они чувствуют несправедливость в нашем мире и пытаются восполнить эту несправедливость, исходя из соображений совести. А вот совести есть эта высшая жрица. Это тайное, эмоциональное знание, которое мы головой не понимаем, потому что пощупать нельзя, но его можно эмоционально ощутить. Интуитивно, понимаете? Поэтому вода — это, конечно, потенциальная энергия, если вы знаете, как извлекать эту энергию. Вот высшая жрица знает, но не расскажет никому. Потому что в этом и смысл ее. Это таинственность, это спрятанное что-то. Но где там в той воде найти этот огонь, это нужно знать. Плутон — это освобождение внутренней энергии. Это водная планета, которая отвечает за достать из глубины и показать наружу. Взять что-то из физического и перенести в нефизическое. Если мы с вами берем 8-й дом с Скорпионом, то это энергия.
это переход из материального мира в нематериальный. Это переход из жизни земной в жизнь небесную. Да? Это приход к осмыслению необходимости духовной жизни. Это когда вы из материального мира неким волшебным образом перенаправляетесь в мир духовный, меняетесь внутренне. И это освобождает из вас такое огромное количество энергии. Те новообращенные, которые там вот в сектах, да, и прочее, вот те, кто только пришли, поверили во что-то и поставили своей целью быть духовно развитым человеком, у них столько энергии навалом, они прям готовы говорить об этом сутками, поэтому их вот пускают по домам, чтобы они стучали в двери и говорили: здравствуйте, нет ли у вас минутки на то, чтобы поговорить об Господе нашем Иисусе Христе. Или либо там: давайте споем песни про Харе Кришну, мы вас научим, мы вот умеем, хотите, вот мы вам расскажем тоже. Миссионеры такие, да? Неважно, что за бог, что за религия, там секта, не секта, это все условности. Вот. Но ощущение вот этой вот раскрывания этой тайны и дает эмоциональный выплеск энергии абсолютно огненный. Вот. Пересмотрите еще раз лекцию по высшей жрице. Я, правда, у меня нет лекции по философии высшей жрицы, да, наверное, нужно все-таки снять. Там есть, что у нас по императрице, по-моему, нет, по высшей жрице, по магу нет. Надо, но все, времени нет. Узнал про заговор против царя и побежал докладывать. Смотря кто узнал. Если узнал тот, кто поддерживал, да, и предал, то это, конечно, Иуда. Иуда повесился, да, потому что Иуда предатель. А вот тот, кто предал, а потом осознал ошибочность того, что он предает, это у нас кто? Это у нас Святой Петр. Потому что повешенный на мировом древе это не только Один, но еще и Святой Петр. И еще и Иуда как предатель. Да, докладывать обязательно. Спешу донести до вашего сведения. Иисус, он вон там вот прячется с учениками. Вот такие дела, пироги. Святой Петр, он почему предатель? Потому что он трижды отрекся от Иисуса, но потом одумался. Он как бы правильный предатель, понимаете? Прямой повешенный. Его тоже распяли вот так вот, вниз головой. А об этом опять же в следующих лекциях. Вот такие дела, пироги. Хорошо, девушки, давайте будем заканчивать, если особо нет вопросов. Что там у нас сегодня по... Там сегодня народу было немного, максимум 32 человека. И то хорошо. Ну что ж, в следующий раз увидимся с вами во вторник. У нас с вами будет этот самый, как его, колесо фортуны. Мы с вами посмотрим, что это такое. Мы посмотрим, как оно работает. Мы посмотрим, почему это и Таро, и Каббала, и астрология, и религия, и вообще. И почему там эти зверюшки с книжками. Ну все, вообще что за колесо, кто такая фортуна, верить в судьбу, либо не верить в судьбу, есть она, либо нет ее. Вот об этом мы с вами поговорим на следующей лекции, будет во вторник, поговорим о символике этой карты. Вот, буду рад видеть вас на моих лекциях, буду благодарен за лайки, за комментарии, которые вы оставляете, все это очень помогает. Вы знаете правила YouTube, они простые, там комментируй, ставь лайки и будет тебе счастье. Вот, я со своей стороны обязуюсь, как и раньше, делиться с вами тем, что там у меня в голове есть по этому поводу. Вот. Ну и всех будущих учеников буду рад увидеть завтра, да, утренняя группа, я уж не помню там во сколько я вам там писал, встречаемся, вечерняя, соответственно, встречаемся вечером.
Вот, попробуем Zoom, попробуем, как это лучше, удобнее, чем традиционные вебинары. Я думал проводить вебинары, но в вебинарах мне не нравится то, что там надо текст писать, да, вот это все. Нет контакта с учениками. Поэтому в Zoom контакт есть, я вас прям буду видеть, слышать. Вот, не факт, что это хорошо, конечно. Вот, ну, у нас вроде как такие будут такие относительно контактные занятия. То есть будем рассматривать карты, примеры. Я буду более детально все это дело вам пояснять. Хорошо. Всем приятных выходных. Сегодня пятница. Всем хорошего пятничного вечера, субботы и воскресенья. Хорошего вам отдыха. И пусть следующая неделя будет продуктивной и начнется хорошо. Всем пока.